Всем привет! Меня зовут Кристиан Куприянов. Кристиан Куприянов, студент 3-го курса юридического факультета Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова. Сдал единый государственный экзамен в 2017 году. Русский язык – 98 баллов, английский язык – 90 баллов, математика – на отлично. Стипендиат президента и правительства Российской Федерации, педагог дополнительного образования Академии новаторского движения, руководитель образовательного центра «Знания», действительный член Малой академии наук Республики Саха-Якутия, победитель деловой игры «Министр», автор научных публикаций по истории и юриспруденции. Первый совет, который будет важен для сдачи экзамена, это у нас план. Вам необходимо выработать план подготовки, и он должен быть системным. И именно расписать, в какой день вы будете заниматься тем или иным предметом. Так, следующее – это, конечно же, время для работы и отдыха. Не забывайте отдыхать для того, чтобы не использовать вот как раз-таки свои возможности в критическое время, чтобы потом не быть таким вот человеком, который не сможет в будущем работать. Ну и следующий совет, да, для вас – это, конечно же, нужно больше практики. Должна быть практика для того, чтобы закреплять знания. Да? Чередуйте теорию с практикой. Вот прошли какую-то тему, и вы должны практиковаться, закрепить ее. И после этого уже идти, чтобы как раз-таки свою память развить. Также следующий совет, да, наверное, будет 4-й уже. Это у нас очень важно именно чередовать теорию с практикой, да, помимо теории и практики, вы должны будете у нас делать периодически вторую часть. Это у нас решение второй части и написание эссе. Тоже очень важно для того, чтобы не только первую часть делать, а чтобы преодолеть вот этот вот психологический барьер. Так, следующее, это у нас, конечно же, вы должны следить за новостями, для того, чтобы приводить примеры. Большое количество у нас есть ребят, которые не могут привести примеры из социального опыта, потому что просто не смотрят новости или не читают литературу. Так, мы разобрались с советами, да, основными, которые вам помогут сдать экзамен. Теперь мы посмотрим, какие у нас есть минимальные баллы для поступления в вуз. Вот вы можете видеть минимальные баллы для поступления. Это, вот, допустим, по обществознанию вы должны набрать 22 первичных балла, да, или 42 вторичных балла для того, чтобы поступить в вуз. И это достаточно много, почти 50% работы вы должны выполнить. Так, дальше хотелось бы как раз-таки поговорить о новостях. Именно для того, чтобы сдать хорошо обществознание, вы должны проиллюстрировать примерами те или иные общественные явления. Например, как снижение ставки рефинансирования, да, или ключевой ставки повлияло на, допустим, рынок кредитования для населения. И есть очень много хороших примеров. Но какими же новостными порталами пользоваться? Возникает вопрос. И, конечно же, сейчас очень много фейковых новостей, и сейчас вот я вам дам новостные порталы, которые вам помогут сдать успешно экзамен. Да? Это вот, например, может быть сайт Медузы, может быть сайт РБК, ИСЯ. Также есть очень хороший в Телеграме канал Экономик. Также вы можете пользоваться новостями KeySkill, чтобы как раз-таки выстроить успешную картину мира и приводить хороший пример. Так, на следующем слайде вы можете видеть литературу, которую бы я вам посоветовал для того, чтобы успешно сдать экзамен, и именно читать профильного уровня для того, чтобы успешно сдать экзамен. Да, потому что в школах обычно изучают базовый уровень, но базового уровня недостаточно, чтобы сдать экзамены на высокие баллы. Вот я советую вам почитать вот эти вот книжки, да, и также пользоваться справочником Баранова, да, который очень популярен, для того, чтобы повторять информацию. Ну, не использовать его как основной способ получения информации, потому что там информация содержится в очень сжатом виде, и без усвоения тем тяжело вот это будет усвоить. Также комментарии Конституции, очень много заданий по праву есть, и именно по Конституции, и необходимо будет также вот эти вот трактовки хорошенько посмотреть. Если вы хотите у нас записаться на бесплатные какие-то занятия и вообще вы будете следить за новостями, вы можете у нас как раз-таки подписаться на вот страницу KeySkill, да, следить за будущими выпусками, да, и в будущем, конечно же, также хорошо, чтобы успешно сдать экзамен. Да, и на сегодня мы завершаем. Всем спасибо за внимание. Было очень интересно поработать с вами.